Поехала я на крещение с температурой 38,2. Приехала домой, легла рядом с сыном спать, который, у него был сон-час. Проспали мы 2 часа, и я проснулась абсолютно другим человеком. Температура была 36,6. И вот до сих пор я никаких симптомов больше нет. В общем, открывайте свои сердца, доверяйте, и просто под покровом легче жить намного.